Из года в год мы гордо держим знамя, доверенное нам несгибаемым поколением, поколением победителей. Это история, большая история, которую писали наши предки. Правильно говоря, что много, конечно, зависит от нас. Именно от нас, от воспитанников и для тех, которые слово «Динамо» — это не просто звук. В действительности мы испытываем гордость за этот клуб, за то, что на протяжении всего своего существования клуб всегда борется за высокие места. Большая-большая и длинная-длинная история, которую нужно дальше продлевать, чтобы она становилась еще более яркой и замечательной. Сезон для нас сложный. Можно сказать, переходные, но никто с нас ответственность не снимает. Мы прекрасно знаем, какое имя мы представляем, какую букву мы носим на груди. Мы терпим, бьемся, переживаем. Одни на льду, другие на трибунах. Мы радуемся и наслаждаемся. Мы верим в настоящее ради будущего и никогда не забываем прошлого. Мы живем и жизнь эту мерим не годами, а сезонами. Гордимся тем, что имена людей, вписанных в историю нашего клуба, являются точкой притяжения хороших людей, хороших дел. Надо знать свою историю, нужно помнить тех людей, которые создавали славу динамовскому коллективу, потому что достижения, серьезные достижения много, и нужно продолжать двигаться вперед и завоевывать дальнейшие победные места. Наша огромная семья, и, конечно же, я горд находиться в этой семье. Для меня это честь и гордость. Это мой второй дом. Я здесь вырос, меня здесь воспитали. И не только как хоккеиста, но и, наверное, как человек тоже. Любите, дорожите клубом, символикой, людям, которые за него выступают, собой. Удачного сезона всем, кто за «Динамо», где бы ни был футбол, хоккей. Чтоб все было хорошо, без травм, здоровья. Я желаю клубу, чтобы он оставался таким же сильным, гордым. И то, что ребята, которые играют в этом клубе, нас радовали. Чтобы они были самые сильные, быстрые, высокие. Чтобы всегда побеждали, никогда не болели. Чтобы дальше выигрывали кубки и не сдавались. Чтобы наши КХЛовцы вышли в плей-офф. Чтобы «Динамо» Москва выиграла всех! Время лучше судья. Я думаю, что победа будет за нами. Ходите, смотрите хоккей. Будем бороться. Хоть с праздником финал. Мы с первого дня легенда. Мы с первого дня чемпионы. Мы есть история. Мы и есть хоккей.